Приветствую всех на канале Сад Огород своими руками. Сегодня мы проводим посев сидератов в нашей теплице. Для чего и как мы это делаем, я сейчас хочу и рассказать. И что нам в конце концов это даст. Друзья, на календаре вторая половина февраля. Казалось бы, сеять еще что-либо рано. Но в теплице самое время посеять сидераты. И почему мы это делаем так рано? Все дело в том, что дача у нас небольшая. И поэтому ограниченные возможности по замене растений на том или ином месте. То есть севооборот у нас нарушен. Особенно это проявляется в теплице. Теплица стоит из года в год на одном месте, и мы выращиваем в ней одни и те самые культуры. Огурцы и помидоры. Мы не можем носить каждый год теплицу на новое место. Вот оно так и происходит, что растения, произрастая из года в год на одном месте, высасывает из почвы одни и те самые элементы питания, которые для них необходимы. Томаты высасывают одну определенную группу. Другие элементы находятся в грунте нетронутые, потому что корневая система не способна все охватить. В общем, не будем в это углубляться. Просто с годами, выращивая растения на одном и том же месте, мы можем заметить, что они начинают хуже развиваться, начинают давать меньше урожай. Все это потому и происходит, что элементы питания выбраны, а новые не восполняются. И для того, чтобы не снижались урожаи, мы вынуждены дополнительно проводить еще в большем объеме подкормки. И также можем, кроме снижения урожая, посмотреть на растения и заметить, что они чаще стали болеть, и больше на них стало вредителей, которые присущи именно этим растениям. Все это опять же происходит из-за накопления, постоянного накопления от сезона к сезону, без проведения севооборотов. Чтобы этого избегать, нам необходимо разорвать порочный круг томаты на одном месте из года в год. Поэтому мы между сезонами сеем сидераты. Можно сеять как поздней осенью после уборки томатов, огурцов, выноса их с теплицы. Посеяли, дождались, заделали в грунт. Либо ранней весной. Мы прошлой осенью, к сожалению, этот момент упустили. Не до того было, но ранней весной мы это с удовольствием делаем. Вот сейчас 20 февраля выбрали для посева в теплице горчицу. Почему горчицу? Потому что это один из самых быстро развивающихся сидератов. От посева до зацветания. То есть зацветание у сидерата это по сути готовность, выполнение его роли в качестве сидеральной культуры. Нельзя дать образовываться на сидератах семенам. Вот когда только зацветет, все, сидерат можно уже либо скашивать, оставлять на поверхности, либо заделать почву, кому как больше нравится. Так вот, от посева до зацветания у горчицы проходит 40 дней. Сегодня на календаре 20 февраля, условно, мы сюда будем высаживать рассаду томатов и огурцов 20 апреля. То есть пройдет 60 дней. Горчице достаточно 40 дней. Но учитывая, что все-таки конец февраля еще достаточно холодно, то мы даем немножко больший запас на полный цикл развития сидератов. Что даст нам выращивание горчицы? Во-первых, будет распушаться грунт, в который будем высаживать потом рассаду. Во-вторых, органические кислоты, которые выделяет корневая система горчицы, они способны переработать труднодоступные элементы питания в грунте на легкодоступные. Кроме того, потом мы зеленую массу заделаем в грунт и таким образом обогатим грунт органической составляющей. Что такое органическая составляющая и как она повысит плодородие? Во-первых, чем больше органики в грунте, тем лучше вентиляция, тем лучше поступление воздуха до корней томатов будет. Корни дышат лучше, лучше усваивают элементы питания. Ну и лучше в органике задерживается вода, развиваются различные полезные почвенные микроорганизмы, которые также помогают развитию корневой системы растений. В общем, масса преимуществ, а провести посев очень даже просто. Мы уже подготовили грунт, его слегка переработали тяпочкой, так немножечко порыхлили, хорошо полили, потому что в теплице все-таки мы не имеем возможности насытить грунт дождевой водой, либо талыми водами. У нас теплица поликарбонатная и постоянно она накрыта. Поэтому перед посевом сидератов мы хорошо пролили. Порыхлили тяпочкой, выровняли грабельками.
Это подготовительные моменты. И потом начинаем посев. В среднем по расходу семян горчицы 30-50 грамм на 1 квадратный метр. Вот этой килограммовой пачки нам хватит на несколько соток. Потом, после посева, после распределения семян по распушенному грунту, немножечко их заделываем, снова же таки грабельками, чтобы они были прикрыты. И в случае, если выйдет солнце весеннее, семена не пересохли и не прекратилось прорастание. Вот. И дополнительно мы еще проводим полив лейкой, разведенным раствором фитоспорина. Фитоспорин – это уникальный биологический фунгицид, который борется со множеством патогенов, накопленных в грунте. То есть фитоспорин – это дополнительное очищение грунта от различных возбудителей заболеваний. Вот смотрите, фитоспорин будет влиять на очищение грунта, и плюс корневая система горчицы также очищает от фитофторы, накопленной в грунте, сам грунт. Вот таким образом, проведя такие действия, очень простые, очень недорогие, но очень своевременные, мы существенно не только очистим от патогенов грунт, но также увеличим его наполненность элементами питания. Высаженные впоследствии растения будут намного лучше развиваться, и мы, естественно, увидим здоровый и обильный на них урожай. Провести такое действие легко и не поздно. Поэтому, если есть желание, если есть проблема с выращиванием на одном месте много лет подряд каких-то культур в вашей теплице, то посейте сидираты. Конечно, кроме горчицы можно посеять любой сидират, их множество, и каждый воздействует на почву и в будущем на растения, высаженные нами для дальнейшего выращивания, по-своему. Поэтому, друзья, оставлю ссылку внизу в описании под этим видео. Перейдите по ней, пожалуйста, почитайте, что дает посеянный тот или иной сидират. Возможно, под свой уникальный случай, под свою землю, под свои растения, вы что-то выберете другое, кроме горчицы. Наш случай – это однозначно горчица. Возможно, ваш случай немножко будет отличаться. Поэтому почитайте, и вы уже тогда будете более осознанно делать выбор. На этом видео закончу. Всем желаю крепкого здоровья, хороших растений, мирного неба над головой. До свидания, до новых встреч.